Когда менял ГРМ и заводил машину без сервисного ремня, работала отлично, без грохота и тихо. Ну, как бы ошибок никаких нету. Сейчас, вот когда даешь газу, этот типа стук пропадает, ну, работает нормально. Сейчас еще там покажу. На холодную дым такой. Это есть предположение, что может натяжной ролик и ролик обводной тоже поменено. Так нормально. Может, это подшипники компрессора? Подскажите кто-нибудь, пожалуйста.